Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitya Ananda Sahoditam Se Nanda Nanda Nanga Bande Radhika Charana Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Manoharam Vancha kalpataru vascha kipa sindhu bhavacha Patitanang pavane bhavaishnabhyo namo namah Mukam karoti vachalang pangunglang haitagirim Yat kipatam hang bandhi paramananda madhavam Vrindavai tusidevai piyavai keshvasacha Shna bhakti pade devi satya vattvai namo namah Narayana namaskritta naranchaiva narottamam Devim saraswatim vyasam tato jayo mudire Sankirtane krishna katupadeshe Gauriya patrasya prakasanecha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Viranjanatam Saranyam Vetatiham Panotopal Bhavad Diputam Bande Mahapurusate Charunar Vindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chataya Bispura Jita Kamapika Babadushva Darsha Purunanuragra Sasagra Saramurti Saradhika Mahikada Kipam Karus Sri Krishna Chaitanya Prabhuneta Ananda Shiyadvaita Vadadhara Siva Sadihi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhuneta Ananda Shiyadvaita Gadadhara Sivasadhi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanaka Badatu Sankirtanai kapitaro kamala shvatakshu Vishambaro dijavaro yugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Jamuktin Chadada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanangamada Puharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusha Vadane Lakshmi Jasacha Bhakshasi Yasyaste hidaya sambhit Tvam nishingamaham bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Tad vijnanartham sa guru me bhavi gachet Samita Pani Sautuyam Brahmanistam Tad Vigyanartham Sa Guru Mevavigachet Samita Pani Sautuyam Brahmanistam.
Gaudiya Goshtipati. Шишила Бхакти Сидданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада Парамахамса Джагадгуру сказал: мой садгуру, Бхагаван отдал всю ответственность за меня в руки моего садгуру Дева. Как спасти меня? Бхагаван вручил эту ответственность в руки моего гуру Дева. Он ответственен за мое спасение. Если я буду обманывать моего Гурудева, что мне следует, чего мне следует ожидать? Бхагаван вручил ответственность за меня моему Гуру Падме. Если я буду его обманывать, что я могу ожидать в своей жизни? И Джива Госвами Пад в Сандарбе пишет, я вам уже столько много всего объяснил. Джива Госвами Пад пишет, если вы предадитесь лотосным стопам Гуру Падме, лотосным стопам Садгуру, это хорошо. Но обусловленные души, они постоянно, у них возникают постоянно какие-то сомнения. Это такова природа обусловленных душ. Они не могут видеть хорошее. Природа обусловленных душ — это искать недостатки в других. И обусловленные души не видят своих собственных недостатков. Поэтому они также могут найти недостатки в Гуру Падме. Если Гуру Падма не может дать ответа подходящего, или даже если он может ответить на вопрос, но он может быть не великий оратор и не дает какие-то обширные объяснения. Я вам приводил пример. Столько людей приходило к Гора Кишор Дас Бабджи Мараджа, и кто-то спросил Гора Кишор Дас Бабджи Мараджа, как нам получить Бхагавана? Мы столько много всего делаем, но у нас нет никаких реализаций. Как мы получим Бхагавана? И Гора Кишор Дас Бабджи Мараджа, он ответил очень простым образом. И он сказал, вам нужно плакать. Вы можете плакать, как вы плачете о своих детях, о своих деньгах, женах. Вы можете так по Кришне плакать. Если вы будете так плакать по Кришне, то вы его обязательно получите. Это один простой ответ. Но вся суть Гаудия Бхаджана, она находится скрыта внутри этого ответа. Но он ничего особо не сказал, никаких примеров из шастр не привел. Но ответ был подходящим. Но обычные люди, они могут найти ошибки в этом ответе. То есть он всего лишь сказал, вам нужно плакать денно и ношно. Если вы будете так делать, то вы получите обязательно Бхагавана. И случилось много подобных вещей. Так называемые преданные майявади, сахаджи, они нападали на Прабхупаду. А где твой Гуру Падма живет? Где он живет? Они хотели его оскорбить, потому что у Гора Кишор Дас Бабджи Мараджа не было храма. И очень было легко его оскорбить. А где твой Гуру Падма живет? Потому что, как правило, мы ожидаем, что в представлениях современности люди думают, что ачарья он должен быть обязательно. То есть он ездит за границу, обладать храмов много иметь и так далее. Но когда ни у кого нет, например, последователей, храмов и так далее, то люди пренебрегают такими вайшнавами. То есть это вот такие стандарты, которыми люди измеривают гуру вайшнавов. И поэтому мы лишены, потому что мы так поступаем, мы оцениваем гуру вайшнав таким образом. В этом причина того, что мы лишены всего. Гора Кишор Дас Бабджи Мараш жил на берегах Ганги. У него не было даже... Он не хотел никакого укрытия, то есть прибежища. То есть он жил очень так простенько. И вот эти сахаджи, бабаджи,
они оскорбляли Гору Кишурдас Бабджимараджа. Они спросили Прабхупада, где живет твой Гурудев? И Прабхупада, он дал такой ответ очень умный. Он сказал, мой Гурупад Падма, он живет навечно у лотосной стоп Радарани. Это его вечное прибежище, на Радакунде он живет. Но в настоящее время он являет лилу, и он живет на берегах Ганги. А какое у него образование, ну, то есть что он, чему он научился, чему он обучился? И Прабхупада ответил, внешне вы не найдете признаки какого-то образования особенного. Внешне вы этого не увидите, но будьте уверены, что не существует такой проблемы в этих 14 мирах, которую бы он не смог бы решить. Он настолько образован. И Прабхупада, он ответил Сахаджим, внешне вы не увидите, что он обладает какими-то дипломами, то есть, что у него какое-то образование есть, но он знает апракрита-видью, трансцендентное знание, он может решить любую проблему во всех 14 мирах. Но обычные люди, они не понимают этого. То есть как Бабаджи Махарадж может решить проблему? То есть люди образованные, все очень умные люди, они собираются, и они не могут решить проблемы всемирные. Я вам написал в книжке о настоящем решении, то есть каково настоящее решение. И на самом деле это так и есть. Гуру Кишурдас Бабджи Махарадж сказал, что баджан — это решение всех проблем. Вы думаете, что политикой можно решить проблемы, но единственное решение всех проблем — это Кришна баджан от сердца. Когда вы будете совершать Кришна баджан душой и сердцем, то все проблемы решатся. И иначе вы не решите никаких проблем. Вы в своей жизни личные ваши проблемы не можете решить. Что говорить о мировых каких-то проблемах? Таким образом, Прабхупада сказал, я однажды отправился, чтобы повстречаться с моим гуру Махараджем, и он вот стал жить в туалетах в общественном туалете. Он решил избежать общения материалистов, таких как я. То есть он решил скрыться в туалете в общественном, и он там стал совершать баджан, потому что там люди его не беспокоили. И Шрила Прабхупада, он туда отправился. Где Бабаджи? Ему сказали, он вот в туалете в общественном, он туда-туда постучал. «О, Бабаджи Махарадж, открой! Открой мне!» И Бабаджи Махарадж не отвечал. И тогда Прабхупада сказал, «Я твой слуга, твой севака, Вимала Прасад». И после того, как Бабаджи Махарадж услышал его имя, он открыл дверь, заулыбался. «А, ты пришел, мой Прабу! Заходи, заходи, присаживайся!» После чего они стали разговаривать. И Гуру Кишурдас Бабаджи Махарадж попросил объяснить, ну, чтобы Прабхупада прочитал шлоку из Бхагаватама, и тогда Прабхупада ему ее прочитал, и Бабаджи сказал, «А можешь ты мне объяснить эту шлоку? Я хочу услышать объяснение этой шлоки от тебя». Тогда Прабхупада стал объяснять эту шлоку очень таким красивым образом. И Бабаджи Махарадж, он после того, как услышал эти объяснения, он так обрадовался, сказал, так здорово ты объяснил. И тогда Бабаджи Махарадж спросил, а если я вот таким образом объясню, что ты скажешь? И тогда Шрила Парамахамса Бабаджи Махарадж объяснил эту шлоку другим образом, ну, то есть не дотрагиваясь к объяснению Прабхупады. Он ее объяснил другим образом. Тогда Прабхупада, он слышал в тишине объяснение Гуру Кишурдас Бабаджи Махараджа, потом он так удивился. Мы знаем, что Бабаджи Парамахамса Баба, он не образован, то есть не обладает какими-то дипломами, но как было возможным, стало возможным для него объяснить эту шлоку таким образом? И тогда Прабхупада, он заключил, пришел к такому заключению. Все возможно, потому что Кришна живет в его сердце. Когда Гауранга пребывает в моем сердце, для меня нет ничего невозможного. Нет ничего невозможного.
Если Гурудева, он удовлетворен мной, то никто меня в мире не остановит. И в Бхагаватам написано та же Сиддханта, когда все полубоги, они были поражены, они были все, потерпели поражение, и они задумали, ну, что-то стали планировать, чтобы вернуть свое положение назад. И они посоветовались с Гурудевом, посоветовались с Бхагаваном. Гурудев — это Брихаспати, с Бхагаваном они посоветовались. Бхагаван сказал: сейчас вы не можете ничего поделать, потому что демоны, они получили полную гуру крипу, поэтому ждите. Демоны, они однажды ошибутся. Демоны значит, что ни ум, ни органы чувств не под контролем. Что означает быть демоном? Я много раз вам объяснял. Те, кто не в анугате по-настоящему, то есть я на словах могу выставлять на показ какую-то анугатию, но анугатия, она доказывается моими поступками, то есть что я говорю, что я делаю. Тут это не почва для каких-то споров. То есть, чтобы понять, что это за дерево, не нужно спорить, это ли это дерево или то это дерево. Нужно просто посмотреть на плоды этого дерева. Таким образом, Бхагаван сказал: сейчас у вас ничего не выйдет, потому что они получили полную гуру крипу. Вы ждите и наблюдайте, и ждите подходящего момента. Они демоны. Однажды они обязательно ошибутся, потому что их органы чувств, они не под контролем. Они ошибутся. И тогда гуру, он разозлится, и тогда вы сможете их победить, можете что-то предпринять. И Прабхупада сказал, что невозможно для Бабаджи Махараджа. В сердце Бабаджи Махараджа сам пребывает Бхагаван. Он может все. Бабаджи объяснил таким образом, что даже большие великие пандиты на такое не способны. Бхагаван в его сердце. И мы, у нас такой вопрос: а как Парамамса Бабаджи? Он объяснил таким образом. Может быть, он не цитировал санскритские шлоки, но он объяснил. И Джива Госвами Пад объясняет, если Гурудева, он не цитирует шлоки из шастр, может быть, он как Парамахамса Бабаджи Махарадж, то есть он говорит совершенную сиддханту, он знает суть всех шастр, но некоторые преданные, некоторые ученики, они могут сомневаться: о, мой Гурудев, он никогда не приводит доказательства из шастр. И тогда Джива Госвами объясняет, что этот ученик, он может пасть. Когда ученик, то есть, когда у него много сомнений по этому поводу, то он может упасть. Поэтому более разумным принять такого Гурудева, кто обладает огромным знанием шастр. И огромные знания шастр не означают какое-то сухое запоминание шастры. Это означает реализации. То, что мы получаем от Гурудева. Мы не заинтересованы слушать ничьи лекции. У нас нет на это времени. А кому интересны ваши лекции? У нас нет времени слушать лекции. Вы не можете ожидать от меня какую-то красивую философию. Я не философ. Я не изучал философию. Я не философ. И я не лингвист, что вы можете ожидать от меня какого-то красивого языка, выражений там, и так далее. И что вы можете от меня ожидать? Прямые реализации. Что можно ожидать от того, кто говорит харикатху? Прямые реализации, которые оратор получил от Гурупад Падмы. То есть мы заинтересованы в прямых реализациях, но у нас нет времени слушать какие-то лекции сухие, без реализаций. И поэтому Джива Госвами говорит, что более разумным будет принять такого Гурудева,
кто вам может дать все доказательства из шастр и решить все ваши проблемы. А иначе, если Гуру Пад Падма, он осознал Парабрахму, то есть Парабрахма и есть Шабда Брахма. И Шабда Брахма значит, ну, то есть давать Харикатху, знать все. Все шастры, они исходят из Харинамы. И Харинам — это самое главное, это семя всего. Когда кто-то знает Бхагавана Шри Кришну и Харинам, то он знает все. Это к такому заключению приходит Упанишады. В Упанишадах написано, после того, как мы получим Кришну, мы получим все. Там не говорится имени Кришны, не дается имя Кришны. Говорится после того, как мы получим тот абсолютный объект, абсолют. То есть вы не сможете почувствовать какого-то недостатка, то есть что вы захотите еще чего-то искать. То есть после того, как вы получите это, абсолютную истину, вы почувствуете себя полностью удовлетворенными. И у вас не будет никаких проблем. Вы будете полностью удовлетворены. Судам Випра, у него не было ни чапати, ни риса. У него даже одежды не было, ну, все, одежда порванная была, грязная, но он был удовлетворен. И каким-то образом он просил милостыню в разных домах, что-то готовил себе, был постоянно удовлетворен, но его удовлетворение, оно было не в еде, не в деньгах, удовлетворение не в, в удовлетворении чувств. То есть это ваша ошибка, которую вы совершаете. Нет нигде счастья. Счастье ни в мужчинах, ни в женщинах, ни в деньгах, ни в славе. Нет в этих вещах счастья. Ваше сердце, оно в огне. Как вы можете успокоить сердце других, если ваше собственное сердце в огне? Как вы можете помочь другим успокоить их сердце? Вчера вечером я говорил, Вишая-шакта, когда мой ум, он притягивается деньгами, положением, то невозможно совершать харибаджан в таком состоянии. Как можно сконцентрироваться на Кришне? Кришна, он далеко, очень далеко. Невозможно концентрироваться на Кришне и на Вишое, на наслаждениях, на пратиште и так далее. То есть Кришна и вот эти другие вещи, они не могут существовать. Вам нужно выбрать что-то одно. Но вы не можете сравнить это с жизнью Джанаки Махараджа, Юдиштира Махараджа. Вы не можете сравнивать вашу жизнь с жизнью Притху Махараджа, Амбариши Махараджа. Джанак Махарадж, он король, он великий король. У него, он наслаждается всем, то есть его все уважают, и он окружен материей, но он связывает всю материю с Бхагаваном, то есть посвящает Бхагавану. Он Раджариши, он является королем и Риши одновременно. Это великая личность. Шукадева Госвами, его отправили к Джанакараджи, чтобы получить сертификат в доказательство того, что Шукадева Госвами был квалифицированным кандидатом для получения Бхагават-таттвы Вигьяны от Вьясадевы. Мы не можем ожидать две вещи. Вы можете либо наслаждаться Вишоя, материей, либо вы можете сконцентрироваться на Кришне. А когда вы сконцентрируетесь на Кришне, тогда автоматически то вам ничего не нужно будет. Вы когда-то видели, чтобы я просил деньги у кого-то, пожертвования там?
чтобы жить жизнь, чтобы поддерживать свое существование с самого начала. Как я вот книжки напечатал с самого начала, каким-то образом все само свершается. Если вы будете зависеть от Кришны, тогда все проблемы будут решены. Даже в материальном образовании, что уж говорить уже о пракрита-виде. Даже если мы с вами поговорим о материальном образовании, студенты, те, что хотят получить дипломы какие-то, даже в нити-шастрах для них написано, что если вы будете думать о вашем здоровье и о ваших наслаждениях, то не пытайтесь даже получить знания. Знания не для вас. Если вы хотите наслаждаться, то вы не получите знания. А образование, оно не для вас, ну, в истинном смысле этого слова. То есть либо вы за ним учитесь, видя, здесь мы имеем в виду, то есть веды, пураны и шастры. В данном случае мы обсуждаем такое образование. Те, кто учатся, обучаются материальным каким-то наукам, они даже принимают иногда какие-то либо лекарства, либо наркотики, дракс. И в том случае вы можете получить какой-то стимул и дополнительную силу, но в настоящем виде, в получении настоящего знания это не... это запрещено. То есть, ну, если мы говорим об апракрита-виде, то материальное образование могут получить умные люди. Но я так понимаю, для духовного образования быть просто умным недостаточно. Те, кто хотят наслаждаться жизнью, они даже не должны задумываться о виде. В современном мире, в общежитиях, университетских случаются всякие вообще вещи страшные происходят там. Они там учатся чему-то, я не знаю, а смысл того, что они учат, они получают какие-то дипломы, но они такую жизнь ведут, то есть они получают дипломы, а потом что они с ними будут делать, на что такие дипломы нужны. Видьясагар — это учитель материальный, мирской Бхактивинод Такура, то есть он никогда не наслаждался, и поэтому он был настолько ученый, если я правильно поняла, об этом Бабаджи сказал. Если вы хотите поддерживать, если вы будете думать о деньгах, просить деньги, ожидать деньги, тогда ваше сознание, оно деградирует. Когда вы что-то ожидаете от кого-то, это означает, что вы отдаете что-то, теряете, в общем, свой баджан. Когда вы принимаете пожертвования, вы теряете свой баджан. Чтобы поддерживать ваше сознание живым, вам нужно быть очень осторожными. Вамандев, он объяснил этот момент Бали Махараджу. Как Вамандев сказал, Вамандев, он не сказал, что я Бхагаван. Все его знали как Брахмана, у него был священный шнур, у него был зонт и камандулу. То есть все думали, что это был всего лишь Брахман, они не знали, что это был Бхагаван. И Бали Махарадж, он предложил Вамандеву континент, страну какую-нибудь, еще что-то. А Вамандев, он сказал, мне всего лишь нужно 3 шага земли. А Бали Махарадж сказал, ты даже там усесться спокойно не сможешь на этом промежутке, на этом участке земли. Ты не понимаешь, ты маленький, и ты даже не разбираешься в том, что тебе в твоих собственных интересах. То есть возьми что-то, чего-то побольше. И Вамандев, он сказал, нет, мне нужно только 3 шага земли. И он привел примеры. Гай, Нагуш, о них было столько много имущества, столько много признания и славы, но они были не удовлетворены.
никто из них не был счастлив. И вот это их неудовлетворение стало причиной их разрушения. Нахуш, он был неудовлетворен. Он был королем, но он был несчастлив. И он, то есть, отправился помогать полубогам, и в итоге он получил место Индры на ограниченный период времени, потому что Индра, он скрывался по какой-то причине. То есть Индра был вынужден покинуть свое царство, и позвали Нахуша, предложили ему трон, и он был очень могущественный, и когда демоны они атаковали, Нахуш давал отпор. И тогда что произошло? И когда Нахуш воссел на трон, он подумал: «Я сейчас Индра, я сейчас Индра, и поэтому у меня есть права на жену Индры». Но как же ты можешь ожидать жену Индры, что она теперь твоя? Но я же на троне теперь сижу. И я же сейчас на троне Индры, почему бы мне и не заобладать его женой? И Сачидеви заплакала: «О, он стал королем райских планет, что же мне теперь делать?» И Риши Муни, они ее успокоили: «О, мать, не беспокойся, мы что-нибудь придумаем. Не переживай, мы решим этот вопрос». И тогда Нахуш сказал: «Тебе, то есть, ты должна прийти ко мне». И, в общем, Риши Муни сказали: «Если Нахуш к тебе обратится, ты тогда скажи ему: да, я буду твоей, но при условии, что ты ко мне приедешь на паланкине, как по-русски сказать паланкин, на носилках, которые Риши Муни, то есть что тебя должны Риши Муни на носилках принести. Те, кто полны камы, будьте внимательны. Те, кто полны камы, когда Гурудев Вайшнава говорит: не иди, не ходи, то они не слушают. Когда кама горит внутри, то ничего не поможет. Ни наставление шастр, ни наставление Гурудева. Они, такие люди, они прыгают в огонь. Брахмариши, они знали это хорошо. Агастья Муни и все великие муни, даже Бхагаван их боится, ну, то есть уважает их. И они взяли эти носилки и понесли Нахуша, а Нахуш был полон камы, и он не мог спокойно, то есть он им сказал: «Быстро, быстро идите», а Брахмариши, они не привыкшие, они не умеют носить носилки, они риши. И тогда Нахуш, он на них наругался: «Быстро идите, шевелитесь». И тогда Брахмариши, они разозлились. На санскрите Нахуш сказал: «Сарпа, сарпа, ну быстро, быстро, продвигайтесь вперед». А Риши Муни сказали: «Ты станешь сарпой», а сарпа также означает снег, змея. И они прокляли Нахуша, и тогда он тут же упал с носилок и превратился в питона, в змею. Тогда, вот таким образом, когда кто-то возвысится на какое-то положение, то они возомневают себя равными. На Бенгале у нас есть такая пословица: кто поедет в Ланку и сядет на трон, он посчитает себя равным, ну что-то в этом роде. Те, кто хотят получить апракрита знания, духовное знание, им придется страдать. Страдать, ну, в смысле, ограничивать себя. Конечно же, они не могут наслаждаться. У них не должно присутствовать никакого желания наслаждаться. И поэтому Вамандев, он сказал: «Нахуш, Гой, они не были удовлетворены». Гой Раджа, это в Бхагаватам рассказывается история вот этих королей.
Если вы посмотрите на Притву Махарадж, Амбариш Махарадж, Юдиштир Махарадж, Джанак Махарадж, все они были счастливы, удовлетворены. Может быть, они жили в дворцах, но у них не было настроения, то есть желания наслаждаться. И Джива Госвами Пад, он рекомендует, если вы хотите себя спасти, Прабхупада, он принял Горакишор Дас Бабджи Махараджа. Горакишор Дас Бабджи Махарадж, он не может дать доказательств из шастр, но он все знает. И вот такой случай, он очень редкий. Если Гурудева не может ответить на ваш вопрос, как положено, то есть в соответствии с вашими ожиданиями, вы не хотите слышать какие-то общие рекомендации, вы хотите слышать доказательства из шастр. И если даже ваш Гурудев, он чистый преданный, но он вам не приведет никаких доказательств из шастр, то вы сразу же засомневаетесь, и тогда вы падете. Вот почему Джива говорит вот это. Лучше принять такого гуру, который знает шастры, может их цитировать. Гурудева, его сердце не горит, то есть он полностью удовлетворен. Нужно тот, кто не занят какими-то, ну, материей, в общем, нет у него желаний никаких, и нужно служить такому Гурудеву, и тогда решение будет найдено. А иначе есть возможность упасть. И мы знаем вот эту шлоку. Это полное объяснение Гуру Таттвы. Другие объяснения, они хорошо, но вот это объяснение, оно с разных точек зрения, то есть это полное объяснение Гуру Таттвы. Если Гурудев не сможет ответить на мои вопросы, так как я этого ожидаю, то возникнут большие проблемы. Я потеряю веру в Гуру Падму. То есть нужно быть образованным, реализованным в Шабда Брахма и в Пара Брахма. Будьте внимательны, это одно и то же. Шабда и Пара Брахма — это не две разные вещи. Шабда Брахма — это воплощение звука, звуковое воплощение Пара Брахмы. То есть это сам Бхагаван. Шабда Брахма и Пара Брахма — это не две разные вещи, это одно и то же. Это в Брахмаканде написано. Анади Ниданам Брахма. Шабда Таттва Яд Акшарам. Бхагаван, он может пребывать в форме Шабды. Кали-кали нам рупе Кришна Аватар. Если вы верите, что после получения Харинамы от Шрилы Прабхупады, Бхактисиддханта Сарасвати Такур, если у вас стопроцентная вера, что вот этот Кришнанам и Кришна, они не отличны друг от друга, достаточно только этой веры. Для того, то есть не нужно читать никаких шастр, изучать никаких шастр. То есть если у вас есть эта вера, стопроцентная вера, что я знаю, то есть это может быть поддержано вашими самскарами, что Кришна и Кришнанам — это одно и то же. И вот с этой верой, и если вы верите, что вот с этой верой вы можете воспевать Харинаму, то этого достаточно, не нужно изучать даже никакие шастры. Но это большая редкость, такое явление. Бхактина Такур объясняет, почему в Чайтанья Чаритамрите написано, что Харинам, он полон в самом себе. Харинам не нуждается в дикше и в каких-то самскарах и так далее.
в Чайтанья Чаритамрите это написано. И также Бхактивинода Тхакур пишет в киртане: прекраснейший киртан. Только пойте киртаны, общаясь с гуру, в общении в обществе гуру вайшнава. Не показывайте, не выказывайте что-то поверхностного. Этого достаточно, совершать киртан с вайшнавами. И потом Бхактивинода Тхакур пишет, что когда харинам, чистый харинам немножечко проявится на вашем языке, тогда ваша линга-деха, она будет разрушена, то есть ваше тело, тонкое тело, то есть и тогда ваша атмана высвободится. Достаточно, чтобы только харинам появился немножечко на языке. И внутри имени и существует много шлок. Рупа Госвами Пад, Рагнандас Госвами Пад пишет столько много интересных шлок, но нет времени все обсудить. Сам харинам может вам помочь достигнуть успеха, но при условии, что у вас вера стопроцентная в харинам, что является ненормальным. То есть кто может доказать, что у него такая вера в харинам? То есть кто-то может сказать, не нужна никакая дикша, ни пурашчаран, вот этот процесс очищения. То есть не нужно ничего этого ждать. А тогда зачем говорится, что нам нужно принять дикшу обязательно? Это прям какое-то противоречие выходит. Рагунадас Госвами пишет в Манаса Шикше. Рагунадас Госвами пишет, что вам нужно принять, получить харинаму, получить дикшу. Но в Чайтанья Чаритамрите написано, что харинама достаточно, не нужна никакая дикша. И Бхактивинода Тхакур объясняет, он показывает нам решение. Когда кто-то совершает настоящий баджан, то он ни с кем не спорит и не ругается. Бабаджи, Сахаджи и Бабаджи в Навадвипе, они нападают на Гаудия Матх и говорят, почему они раздают одежды цвета шафранового. И пусть они ко мне придут, я им все покажу, где написано о вот этих вот одеждах шафрановых. Я уже столько раз дал ответы этим Сахаджиям, но не слушают они. Бхактивинода Тхакур объясняет, харинам, он полон сам в себе, потому что харинам — это Бхагаван. Не нужна никакая дикша, ни процесс очищения, но есть одно «но». То есть у кого такая вера в харинам? Покажите мне такого человека, кто обладает такой верой, что харинам не отличен от хари. Есть такой кандидат в мире, один, единственный. Покажите мне этого кандидата. Да, если такой кандидат есть, то он может добиться успеха, воспевая харинам. Но Прабхупада и Бхактивинода Тхакур, у них есть эта вера, но они нам показали стандартный процесс. То есть если бы они так не поступили, то мы тоже бы сказали, а зачем мне дикша? У Прабхупады стопроцентная вера в харинам. Когда он взял малу у Бхактивинода Тхакура, он получил харинам, и на этой, ну, то есть он читал харинам на этой мале. То есть если бы он даже не взял, не принял, не получил дикшу ни у кого, то было, ну, нормально бы все было. Но он получил инициацию, и Кришна взял инициацию, Рамачандра, то есть они нам показывают, как нужно поступать. Гуранга Махапрабху, он получил инициацию дикша мантры. Вот эти вот гуру, Шри Кришна взял мантры у Бхагури Муни, Гуранга Махапрабху получил мантры у Ишвара Пурипада. Они нам показывают нам путь, как нужно
продвигаться по этому пути. Поэтому Бхактинот Такур объясняет, если существует такая личность, которая обладает стопроцентной верой в Харинам, тогда этой личности не нужно ни Пурашчаран, ни Харинам не нужен. Гуру Падпадма сначала дает Харинаму. Гуру Падпадма знает, что невозможно воспевать Харинаму, но ученик может практиковать. И практикуя Харинаму, если ученик, он не будет совершать апарадхи. Если ученик в один прекрасный момент он перестанет совершать намапарадхи, то он запоет намабас. И как только намабас явится на его языке, то он освободится от материальных оков. Абас, он намабас и мукти. Намабас, он сразу дает освобождение. То есть намабас — это подобие. Это еще не чистый харинам, но это своего рода тень харинама. И если вы поместите много сосудов с водой и поставите их на солнце, то вы увидите отражение солнца в каждом горшке. В каждом горшке вы увидите солнце. И я вам объяснил Чатушлоки Бхагаватам. Абас означает солнце одно на небе, но если вы поставите тысячи горшков на землю, то вы увидите, что то же самое солнце, оно пребывает во всех горшках. Или просто разместите кусочки зеркала на землю, вы увидите отражение солнца, это называется абас. После шести вечера солнце, оно заходит, и мы не видим больше солнца. Но Бог Солнца, он существует всегда, он никуда не ушел, он просто скрылся. Бог Солнца, он находится в своей позиции. Но мы видим темноту, то есть это тамага. Таким же образом, когда... Не вопрос. Быть обусловленным — это нормально. И когда обусловленные души, они совершают грехи, это не проблема. Садхгуру может сразу освободить от всех грехов, как Джагай Мадай. Они пили вино, они убивали, били, они насиловали, они ели мясо, коровы. Тем не менее, они были спасены по желанию Нитьянанды. Кто-то может сказать, но они же совершили апарадху лотосных стоп Нитьянанды. Постарайтесь понять. Но как же так? Они же бросили кусок горшка глиняного в Нитьянанду, и кровь из головы Нитьянанды стала проливаться. Но это разве не апарадха? Но вы забываете кое-что. Они совершили оскорбление лотосный стоп Нитьянанды. А Нитьянанда, он плачет по всем обусловленным душам. Даже после того, как они ему разбили голову, он плакал для того, чтобы спасти их. Как в случае Баларамы. Дурьодана — это идиот, самый первый идиот. Он такой опасный человек. Он воплощение Кали. Дурьодана — это воплощение, прямое воплощение Кали. Баладауджи Махарадж, он даже думал, как спасти Дурьодану, как обеспечить его абсолютное благо, как спасти его. Ну, смотрите. Нитьянанда Прабху, он Адигуру. Поэтому Нитьянанда Прабху, несмотря на то, что они разбили его голову, Нитьянанда Прабху, он милостивый, он их простил. И это было желанием Нитьянанды спасти их. Он хотел их абсолютного блага.
Иначе Махапрабху он уже собрался им отрезать головы Сударшины чакры. И по абсолютному желанию Нитьянанды они были спасены. Обусловленная душа, она может столько грехов совершить, столько много деятельности антисоциальной совершить, то есть того, чего бы она не должна совершать, но Садхгуру он может спасти. И это особенность Садхгуру. Прабхупада, он постоянно говорил, что Садхгуру, его сварупа, она на Вайкунтхе. Признак Садхгуру, если у вас есть глаза, если вы не слепы, вы можете это осознать. Садхгуру, его сварупа, она на Вайкунтхе. Садхгуру — это необусловленная душа. Она... Садхгуру, если вы посмотрите на Садхгуру, вы увидите, что как будто вот на любого Садхгуру посмотрите, кажется, что они в какой-то интоксикации, они отсутствуют. Как если бы они были опьянены Бхагават-бхакти. Они, то, как они смотрят, как они разговаривают, это что-то ненормальное. Как если бы они были потеряны в каком-то другом мире. Садхгуру, он как будто потерян в другом мире. Физически, то есть он присутствует, но он где-то потерян, он где-то в другом месте находится. Поэтому очень важно, обусловленные души, они могут, ну, то есть совершить много грехов, но самое главное, чтобы они были искренними. Сейчас я вот много чего натворил, но сейчас я хочу освободиться от этого материального мира. То есть Гурдев может дать силу. Собственными усилиями никогда не победить Майю. Таким образом, мы обсуждаем, что это возможно на 100%. В какой бы ситуации вы не находились бы в данный момент, если вы не лицемеры, Гурудев может вам помочь. Но вы единственное только условие — это не быть лицемерами. Йоги это вичары, кичунахи пай, тумара каруна сад. Твоя милость — это единственная опора в моей жизни. Но если ты, Гурудев, захочешь найти во мне какие-то качества, дать ли мне дикшу или харинам, то ты поймешь, что я абсолютно неквалифицированный. Я не обладаю никакими качествами. Но шастры говорят, не обладать качествами — это не проблема, но одно качество должно все-таки быть. И это значит, что нужно быть искренними и предложить вот этот вот дандават, то есть предаться, вручить себя. Бхактивинода Тхакур пишет, и Сарваса Томара, я предлагаю тебе все, даже свой ум. Я даже не разрешу своему материальному уму быть со мной. То есть если вы предложите все, а оставите себе ум, то ум начнет спекулировать. То есть даже ум материальный нужно отдать Гурудеву. И предание, оно совершается посредством... Ну, то есть нужно отдать тело, слова и ум. То есть мы, когда предаемся, мы можем дать денег, но мы не даем самих себя. Кай ман вакья. Тело, слова и ум. Если вы сможете предложить эти три вещи, тогда вы получите благо. Тело, слова и ум. Но ум, его никто не отдает. Все предлагают поклоны, дандават. На словах Ванча Калпатару говорят. Но ум не отдают, ум они себе оставляют. Это единственное мое сокровище. Если я дам его, что мне останется?
поэтому они не отдают ум. И если я не смогу отдать мой ум Садгуру, тогда Гурудев меня никогда не спасет. Вот только вот это качество нужно, быть нелицемером и отдать ум. Даже Чандал может быть спасен, даже мусульманин. Столько много мусульман Махапрабху спас. Так много. Он спас их. Йога это вичара кичуна и па, это мара каруна сара. То есть ни, качества никакие не нужны. Одно единственное качество нужно — это быть искренними. Я не философ. Я не философ. Гурудев, он дал мне некую силу, чтобы заниматься печатанием книг. Это не мои какие-то возможности. Всю силу я получил от Гурудева. Когда я получаю Гуру Крипу, все становится возможным. По Гуру Крипе возможно все. Даже Веды, Веданты, Упанишады, вся Пракрита Видья, если вы хотите получить ее, тогда вам придется пожертвовать. То есть нужно будет ограничить себя. Нельзя наслаждаться. Вот это вот настроение наслаждающего — это утечка. Вы знаете, что такое утечка? Есть, например, кастрюля какая-то, если там дырка, то вода вся утекает. Это называется утечка. И многие преданные задавали такой вопрос Гуру Падме: почему мы не можем получить силу? То есть мы соблюдаем Экадаши, Джанмасами, Радаштами, мы совершаем парикраму, мы постимся, все делаем как положено, но у нас нет никакой силы. И Гуру Падма ответил: вы не думаете об утечке, то есть есть дырка, и через нее ваш баджан утекает. И вы об этом не думаете. Поэтому для начала, перед тем, как совершать баджан, нужно прочитать книжку о Вайшнава Апарадха, которую Гуру Падма написал, и залатать дыры все. Какие бы там дыры не были в сосуде вашем, нужно сначала их залепить, закрыть, после чего у вас появится возможность понять учение Гуру Вайшнав. Многие люди слушают, но если я спрошу, а что я сказал, можешь повторить? И люди, они не могут даже воспроизвести, потому что у них утечка, они не могут даже это оставить, это сокровище у себя. Оно все утекает. И вчера я сказал, как Бхагаван Шри Кришна сказал Удаве: Удава, Бхагаван Шри Кришна, он подумал, Удава — это самый подходящий сосуд, куда я могу поместить все сокровища. Удава — это самая подходящая личность. А Авьясадева Госвами, он считал Шукадева Госвами самым подходящим сосудом, куда поместить всю расу Бхагавад-сиданты. И поэтому не все могут получить это сокровищество, только сокровище. Кто-то может обладать хорошей памятью, запоминать сиданту и говорить о ней, но нужны осознания. И это большая редкость. То есть осознание, реализация. Нужно получить знания от Гурудева, реализованное знание получить. То есть нужно осознавать это знание. Вчера я говорил, на этом дереве самсары. И также ваше тело, оно сравнивается с деревом. Ваши тела — это тоже своего рода дерево. И материальный мир — это дерево, большое дерево. И также ваши тела индивидуальные — это деревья.
И вы по причине желаний материальных и анябилаша, вы укоренены, закоренены в этом мире. Но если вы, у вас получится отрубить корни, вы можете освободиться. Если обусловленная душа искренне заплачет и раскается, я совершила столько много грехов, пожалуйста, спаси меня, если она попросит Гурудева. Может быть, изначально Харинам будет нечистым, но одним прекрасным днем душа, ну, в смысле, ученик, он возвысится до такого положения, когда он произнесет намабас. И как только намабас будет произнесен, тогда материальные оковы, они будут устранены. То есть поэтому сначала гуру вайшнавы дают харинам. Практикуй харинаму. Не концентрируйся на теле и на уме. Пока ты будешь концентрируешься на теле и уме, никогда ты не освободишься от материальных оков. Но если ты сможешь сконцентрироваться на стопах Гуру Падпадмы, тогда очень скоро ты освободишься. То есть, и когда посредством намабаса душа ученик ну, то есть освобождается, то Гурудев дает дикшу. И Гурудев дает гуру Гаятри мантру, Брама Гаятри, не всем, а только мужчинам, потому что для того, чтобы читать Гаятри, нужна чистота. Вы можете сказать, мужчины же тоже поддерживают чистоту. Почему они... То есть мужчины, они тоже не поддерживают чистоту. Если бы они поддерживали, я так поняла, что они бы достигли результата в Брахма-гаятри мантре. Мантры нужно читать перед рассветом, рано с утра. И если чистота будет поддерживаться, то если вы попробуете, даже не один месяц, две недели, читайте мантры на чистой асане, с чистым сердцем, в чистых одеждах, сконцентрировавшись, и думайте о Брахма-гаятри мантре. И когда вы читаете Брахма-гаятри мантру, вы можете представлять солнце, Бога Солнца, как он восходит на востоке, и медитировать на этот свет золотистый. И в свете солнца вы можете медитировать на Гурангу Махапрабху. Если вы будете читать Брахма Гаятри таким образом, очень в скором времени вы получите результат Брахма Гаятри мантры. Гуру Гаятри, гуру мантра — это Сарасвати Биджа. Гуру Биджа, гуру Гаятри — эти мантры, они очистят ваше сердце. Гуру мантры, они подобны Сарасвати мантрам. После чего вы читаете Гора Биджа, Гор Гаятри, потом Кришна мантра, Кам Гаятри, Кама Биджа. И когда вы читаете мантры, если ваш Гурудев Садгуру, тогда он вам обязан дать силу, чтобы вы сконцентрировались на этих мантрах. И когда вы будете концентрированно воспевать эти мантры, очень в скором времени вы получите результат. Бхагаван Шри Кришна сказал Удаве, Удава, в Упанишадах объясняется о двух птицах, в Сетешватаре Упанишаде объясняется о двух птицах. Одна птица вкушает плоды дерева, счастье, несчастье, сука-дука, а другая птица, она не вкушает плоды, она просто как свидетель там сидит и наблюдает, что делает другая птица. То есть это Дживатма и Параматма. Здесь Бхагаван объясняет то же самое.
чайкам паламаша бридва граме чара мекам араннавасаха. Man, one is for the time being you can understand man. В Упанишадах дается пример птицы, но здесь Бхагаван Шри Кришна говорит о людях. Один человек заинтересован в грамме суки, то есть в материальных, материальном счастье, а другой пребывает в аранье. Аранья значит садусанга, харинам. Тот человек, который живет в материальной деревне, Граме, те, кто следует Хамса Дарме, признак Хамсы, лебедь, он может отделить молоко от воды. Если вы дадите лебедю воду и молоко смешанные, то Хамса, он может взять молоко и оставить воду. Как же это странно. Никакая наука здесь не может примениться, то есть никакие научные расчеты здесь не работают. То есть как это возможно, что лебедь может выпить молоко? Вот почему мы называем Парамахамса Парамахамса, то есть они Парамахамса, самые возвышенные лебеди. И кто следует Хамса Дарме, они не страдают и не получают счастья материальное. То есть они не принимают ни счастья, ни страдания. А другие люди, они вкушают плоды материального мира. И, то есть и кого обвинить в этом? То есть тот человек, кто вкушает плоды, он сам в этом виноват. Он сам... Бхагаван Шри Кришна спрашивает, кого обвинить? Арджуна спросил, кто движет, что является этой движущей силой, то есть и когда я не хочу совершать плохую, какие-то негативную деятельность, я не хочу грешить. Но почему я грешу? Почему я обязан грешить? То есть почему? То есть я не хочу чего-то делать, но тем не менее я это делаю. Но это не Арджуна говорил, а Арджуна задал такой вопрос, почему люди, даже когда не хотят чего-то делать, то они это все равно делают, кто-то ими движет. То есть кто ими движет? Это их самскары, обстоятельства внешние вынуждают их. И Бхагаван Шри Кришна, он объяснил, они обязаны это совершать из-за этого. Ты сам, то есть они сами свои враги, кого обвинять? А те, кто следует дарму Хамсы, естественным образом они получат результат. Если вы будете следовать принципам Хамсы, то вы получите результат. А те, кто погружены, поглощены материальными наслаждениями, даже те, кто в одеждах ачари, то они тоже получат результат. То есть заниматься и тем, и другим одновременно невозможно. Либо мы в материи, либо мы сконцентрированы на Кришне. Те, кто следует по пути Хамс, они получат знания у Гуру Вайшнава, знания Вед, Веданты, Упанишад. И вот такие Хамсы, они поймут скрытый смысл Вед, Веданты. Те, кто следует пути Хамс.
А те, кто в материальном мире смотрят, о, красивый мужчина, красивая девушка, то, ну, у которых материальное видение, эти глаза, они однажды они испортятся, вы не сможете их сохранить навсегда. Вы, они испортятся, все ваши чувства, органы чувств, они будут разрушены одним прекрасным днем. Вы не, пожилые люди, они ничего не видят, не слышат. И таким образом мы потеряем все и отправимся в ад. В майя-майя-джагат, в материальном мире, те, кто они поглощены в, материаль... в материи, они используют свои глаза в этом направлении, и они получат соответствующий результат. Но хамсы, они очень разумные, и они принимают только позитивное, и они отвергают все негативное. Это называется парамамса-нити. Парамамса-нити означает, что даже в плохом, в чем-то они находят хорошее. Когда кто-то идет против гуру Вайшнава, и он падает, парамамса, он это видит и говорит, смотри, если я буду... То есть он учится, ну, через негативный пример. О, смотрите, то есть научился у него, что если я буду так себя вести, то вот этот вот результат, это падение. То есть они учатся таким косвенным образом. Таким образом заканчивается глава. И в последние 2-3 дня я вам объясняю там о том, как нужно сгармонизироваться с Гуру Падмой. Многие служат Гуру Падмой, но они не получают никакого результата, потому что они хотят получить место Гуру Падмой, то есть его кресло. Эвам — это значит таким образом. Очень внимательно. Очень осторожно нужно осторожными быть. Что значит быть осторожными? Быть, то есть постоянно быть наготове. Нельзя совершать даже малейшие ошибки. Нужно быть очень аккуратными. Солдаты на границе, они постоянно на чеку, они постоянно смотрят по сторонам. Таким образом, нужно служить Гурудеве. И упасана означает поместить асану перед Гурудевом, не спрятаться где-то позади. Упа асана. Мы знаем, что упасана означает поклонение, но упасана означает поместить асану перед Гуру Падмой или перед объектом поклонения Бхагаваном. То есть я помещаю свою асану перед моим объектом поклонения, не где-то там сзади. И Гурудев, он вот этим вот шпагой знания, он саблей знания разрезает неведение, разрубает. И завтра я это объясню подробно, и мы продвинемся к следующей главе. Субтитры сделал DimaTorzok